Здравствуйте, уважаемые зрители и подписчики канала. И снова про вот такую четкую тачку для передвижения в пространстве. Пятнашки, чипырки. Сейчас это, можно сказать, самые оптимальные, самые дешевые в содержании машины. По крайней мере, по расходникам. Вроде бы и зад можно перевозить, и в то же время, если короны нет на голове, имеется в виду, человек способен переносить тяготы и лишения относительно успешно, то вот такой автомобиль подходит для хозяйки и не только. Продолжаем продолжать, как говорили некоторые политики, и смотрим, на чем мы остановились. Меняем по возможности все шланги патрубки. В частности, два уже заменены, которые идут на печку, потому что потом их не особо менять так удобно. Пока есть возможность, нужно все это дело поменять. Ну и плюс они не в лучшем состоянии были. Ох уж эти новые запчасти. Ну вот уже смотрите, по кругу подтянул потихоньку все гайки. И в завершении ключом подтягиваю, щелк, есть. Отлетела шпилька. И вы смотрите, какая в ней внутри полость. Пузырек какой-то воздушный. И вот по вот этому месту и отвалилась шпилька. Но отвалилась-то ладно. Есть в старой головке. Можно вывернуть, сюда завернуть. Но ведь нужно теперь остатки ее вывернуть. А для этого опять теперь разбирать, чтобы подобраться-то туда. Что ж, ребята и девчата, как бы это грустно ни звучало, но из-за этой вот некачественной шпильки, которая обломалась, которая имела вот такую вот какую-то полость внутри, нам придется, не закончив сборку, начинать разборку. И вот он, этот огрызок, который нужно удалить. Постараюсь его вывернуть. Но нужно как-то отодвинуть, чтобы он нам не мешался. Выхлопной. Несмотря на этот инцидент, мнение о машине я не меняю. Поджопник за свои деньги вполне нормальный. Проблема этих машинок в качестве запчастей. Из-за того, что поломалась шпилька, вот эту вот прокладку новую пришлось менять на другую, новую. Почему? Потому что вот эти кольца, раз уже затянул, подраздавил, второй раз уплотнит или нет, ну, большой вопрос. Не та цена, чтобы думать потом, уплотнит она или нет, или будет подсос воздуха. С магазина идут сейчас двухслойные. Стояло четырехслойные. Опять же, все экономит, да? Удешевление в производстве. И еще вот эти вот отверстия эллипсом были круглые. И из-за этого плохо так садится, затягивается, плоховастенько, более туго. Для того, чтобы выкрутить шпильку, мне повезло, что там тело оставалось, пришлось открутить крепление вот этого вот коллектора, причем вот там от блока. Плохо будет видно, конечно. Но вот так вот попробуем. Вот там на двух болтах накрепится. Вот эти они загоревшие, заржавевшие, а там открутилось все хорошо. И после этого он стал вот так вот у нас хорошо двигаться, отодвигаться. А сейчас хочу вам показать для сравнения шестерни ГРМ, вернее зубчатые колеса для сравнения вот с чипырки, пятнашки, с наших машин.
Но их ругают, говорят, ненадежные, да. А вот с Mazda B3 мотора, помните, да? Была такая проблемка. Ну так и что? Что и где надежнее? На нашем автомобиле она просто неубиваемая. А на иномарочках в таком состоянии ставить термостат совсем не вариант. Вот тоже во что он превратился от этой жижи непонятной. Вон там что внутри. Ой, какая там красота. Поэтому его выкидываем и ставим, конечно же, новый. Кому интересно, какие ставлю патрубки, вот пакет, упаковка. Потому что есть ребята, которые постоянно спрашивают, какой фирмы, какой я поставил. И термостат. Вот что хозяин привез, то и поставил. А хозяин привез то, что было в наших магазинах. Часть непонятной жижи еще оставалась в радиаторе. Вот она вылилась, разлилась. Еще, как видите, до сих пор вытекает потихоньку. Но самое интересное не там. Самое интересное вот здесь. Смотрите. Видно, наверное, да? Вот как вам показать. Вот. Тут половина патрубка забита какой-то шнягой. И видно, тут и головка частично сюда перетекла с этой жидкостью. Такая же ерунда будет и в радиаторе. Сейчас мы поколупаем, что же там такое есть. Что там за медуза такая сидит. Да простит меня травка, что я это на нее выковыриваю. Вот, смотрите, что тут есть. Остатки двигателя, остатки головки. Видите, какая хорошая охлаждающая жидкость. Какого качества. Разъедает все. И когда она высыхает, вот смотрите, что она какая становится. Порошок вот этот весь. В общем, понятно, да? Так, там половина патрубка. О. Это еще не все. Вот он, съеденный алюминий с головки. В общем, не будем до конца выбивать, выстукивать. А следовательно, патрубок сейчас менять не буду, ставить. Потому что нужно промыть радиатор. Там вот я засунул палец, а там, поверьте, такая же вот шняга. Вот она. Руками, конечно, лучше это не трогать. Как песок по ощущениям. Ладно. На этом пока все. Нужно бежать на работу. В процессе сотворения этого камина декоративного родилась еще одна идея. И поэтому ее нужно делать. Нужно в жизнь ее воплощать. Пришлось сделать вот такую вот штуковину. Что здесь будет, можете пофантазировать. Немного произошли изменения с камином. Но еще не доделанный, конечно. Но уже примерно понятно, каким он будет. Вот таким он будет. Немножко даже веселеньким.
Нужно еще сделать такой кармашек, чтобы флешки туда не падали. 2,5 метров в секунду. Температура воздуха днем в среднем по региону плюс 16-18. Сейчас 17 градусов в Тогучине, плюс 20 в Новосибирске, в Ордынском 22, а в Бадане 25. На небе дедушка чего-то перепутал, и я стою кругом снега, и мне дорогу застилает злая вьюга. И я стою кругом снега, и мне дорогу застилает вьюга. В январе по зиме я на речку пойду, потанцую на тающем льду. И теперь в небесах я повешу луну, пусть летает, пока не сниму. Есть люди, которых интересует, как поживает мой УАЗ. Мой УАЗ трудится, поживает вполне себе хорошо. Посмотрим, какой у него пробег, сколько он набегал. И что за последнее время с ним произошло. Было такое, что возвращался домой. Отставить. Даже не возвращался домой, а еще ехал по делам, наоборот, из дома. И УАЗка затроил. Заерундил. Остановился, потому что так ехать дальше невозможно. И вот что обнаружил после открытия капота. Наконечник вот так вот выгорел. Причем выгорел с двух сторон. Здесь вот развалился. И когда... Ну, это сейчас уже вставил. А так вот этот вот металлический элемент, он остался на свече зажигания. А сам провод и наконечник болтались. Благо у меня с собой в запасе есть всегда наконечник после некоторых моментов. Было уже такое, да? Вожу всегда с собой запасной. Быстро заменил, поехал дальше. И еще сейчас нужно устранить одну неисправность. Правая туманка перестала работать. Включил. На данный момент работает, но правда тускло. Плохой контакт. Вот пошевелим. Видите, совсем то потухнет, то погаснет. Но это не дело. Выдернем и обожмем контактную клемму. Механик, как всегда, в процессе и занимается наблюдением за тем, что же происходит с техникой. Контроль должен быть постоянным. Разобрал туманку, и контакт оказался слабым не только там, где я думал. Ну да, здесь тоже не совсем, но не в этом дело. Тут еще нормальный контакт. Вот смотрите, ослабла вот эта вот заклепочка. Вот эта вот заклепочка. И вот здесь вот стала шевелиться. Сам контакт папка, где приклепан, в этом месте происходит нагрев. Даже он видно, что пластик поплавился. И то контакт есть плохой, то его нет совсем. Благодаря чуткому руководству зачистил, подклепал. И вот такой положительный результат. Палец терпит, нагрева большого не происходит. А то, когда побрызгал жидкостью, чтобы там ржавчина отходила, аж дым шел. Всего вам доброго, до новых встреч на канале.